Уважаемые слушатели, легло нам на сердце записать для вас ролик на такую злободневную тему, почему дымит камин. Наблюдая за нашим клиентом, мы обратили внимание, что причина очень простая. Я вам сейчас о ней расскажу. Ну, вот вы видите, это французская топка, тут Invicta. Хороший камин продаю, все равно приходилось тут дорабатывать. Об этом в других роликах. Но вот сейчас идет процесс горения. Все внутри движется куда надо. А видите, вот сверху темное, закопченное место. Такого не было. Это вот наш заказчик пользовался, Новый год встречал тут в строящемся доме. В общем, мы приехали, я расстроился, говорю, что это такое с камином, почему он закопченный. Он говорит, не знаю. Но один из гостей ему посоветовал прикручивать ручку регулировочную, вот она. Чего не надо делать, или по-другому скажу, нужно делать, понимая, что делаешь. Но это не главная причина. Главная причина, я понаблюдал за ним, как он эксплуатирует камин, и, наверное, и вы так эксплуатируете, может быть, никто не заострял ваше внимание. Причина очень простая, такая гениально простая причина. Смотрите, когда мы открываем створку, вот это, там увеличивается объем воздуха. Вот я когда, вот смотрите, во-первых, тяга, вот смотрите, вот я закрываю немножко, видите, она сама подтягивает, потому что тяга в трубе хорошая, там 200 грамм где-то. 200-300 грамм тяга в трубе, видите, она сама закрывается, дверца. Но если я плавно открываю дверцу, то холодный воздух успевает плавно туда войти, и на режим горения никак это не влияет, и сюда ничего не выходит. Но если я открою резко, вот смотрите сейчас внимательно, смотрите, вот я открыл резко, видите, вот пошло сверху, вот я еще раз вам открою. То есть там у нас давление, разрежение в трубе 200-300 грамм. Если я здесь потяну сюда с усилием 300-400 грамм, вот эту резко ручку, то я тем самым разрежение создаю. И вот сюда вот идет дым, ну кратковременно, но идет, пока не нормализуется там в камере сгорания процесс горения. Вот это вот основная причина неправильной эксплуатации камина. Она простейшая, но парадокс заключается в том, что я сколько не смотрю, вот где не встречаются камины, у них почему-то у всех подкопченные вот эти вот верхние части. Это говорит о том, что хозяева вот этот простой момент упускают. Нужно, смотрите, очень простое правило. Нужно открыть вот так вот на 2 сантиметра. Туда входит теперь холодный воздух. А потом открываете дальше плавно. И у вас камин всегда будет вот здесь чистым. Это первая причина дымления каминов. Ну, это имеется в виду тех каминов, которые правильно сделаны и просто неправильно эксплуатируются. Спасибо вам за внимание. Хороших, приятных минут возле своего камина.